ты белый, блядь. Здравствуйте. Привет. Как у вас дела? Да прекрасно. Отлично. Как у вас? А что в театр рулетки сидите? Работу работаю. Госдепартамент оплачивает, я работаю. Ясно, ясно. Не хотите поработать на а? госдепартамент? Нет, спасибо. Ну а что ж так? Да, не знаю, я уже работаю просто. На госдепартамент? Нет, нет, на другой работе. На другой работе работаете? А где работаете, если да. 10 секрет? Ну, в КБ. Ну, в каком? Город место назвать? Ну, можно КБ назвать. Ну, красно-белое. А, красное-белое. Я думал, конструкторское бюро какое-нибудь, да. самолеты проектирует. А, нет, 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 куда. А что такое? Я только 11 класс закончил. А, вы не совершеннолетний. Нет, у да. мне есть 18, но я еще образование не получил. А какое Открыто. бы вы хотели получить образование? Ой, ну, я хочу поступить на учителя физкультуры. Да. Так себе скажу честно. Почему? Плохо? Нет, ну смотря с какой целью вы хотите получить это образование. Если, так сказать, ухлестывать за старшеклассницами, э, то это одно. А если, э, чтобы развиваться а -а -а. как-то в будущем, то Да как -то... нет, не за старшеклассниками. Мне, э, мне же это. Э, я же сам спортсмен, и почему-то, ну, выезжал на Россию. Э, в смысле, по... выезжали? Вы в, Россию... в России Вы что, не, не в России живете? Не, не, я имею в виду президентские игры. Выезжал на этап э, mm -hmm. российский, вот и, ну тоже спортсмены мне это затянулось, и я решил, ну быть спортсменом. Не, ну если вы хотите быть тренером, ну тогда, наверное, да. А какой вид спорта? Э, волейбол или футбол? Да так, я по разному занимаюсь. Но какие-то звания имеете там КМС или еще что-нибудь? Нет. Нет. Понимаю. Не так Понимаете, всегда... что спорт в нашей стране сегодня малоперспективен. Ну, потому что в международных соревнованиях по большей части, особенно таких, как футбол и волейбол, наша страна не принимает участие. Для развития, ну, в общем, нет никаких посылов, стимулов. Бориться в собственном соку, внутри своего футбола, в отрыве от мирового футбола или волейбола, ну, наверное, бесперспективно, как я считаю. Ну, может, вы в чем-то и правы. Ну, я думаю, что так. Вы а вы, наблюдаете вы бы за... какое направление? Ну, я же не знаю, в чем вы сильны. В математике, там, в гуманитарных науках, может быть, вы сильны. В технических, я же этого не знаю. Я, да, свое, да, да. я свое направление выбрал много лет назад, и я иду по нему и Не могу сказать, что я счастлив, но тем не менее. Можно в армию пойти, хотите пойти в армию? Ну, призовут, да. Все равно, когда-то надо будет. Не, ну можно же пойти добровольно, на контракт, все эти вещи, пойти на фронт. А то ж. Призовут, пойду. Понимаю, то есть на учет. Помните типа как? У меня я, помните как? На учет станусь а воевать не пойду, да? Не, не. На учет почему? возьмусь, если... а воевать не пойду. Ну если типа скажут, иди. Так я и я пойду, я же об почему об то Так и яж об этом. Да. Я воевать пойду никуда. На учет возьмусь, а воевать шиш с маслом. Я тяжко я раненый. Ранен. При, при операции. Меня, меня. Оттяпали. Я воевать я я не да. пойду никуда. Ну, что-то ну, возьму. Что возьму. Так. О чем остановились? Что воевать не хотите? Почему не хочу? Ну, в принципе, я еще не а? видел людей, которые прям хотят воевать. Это, конечно... Э ну, только среди украинцев, среди наших, ну, как-то не Нет, я же говорю, я же говорю то, что если надо будет, если это, ну, долг Родины особенно, это, ну, надо будет, ты пойдешь. Родине задолж... Задолж... задолжали, задолжали я. Родине, да? Да нет, ну mm -hmm. а почему типа свою родину нельзя просто так за... Можно, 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 конечно. Вот мой дед, например, свою родину почему-то защищал в Финляндии какое-то время, с 39 по 41 год. И меня это, в общем, очень сильно удивляет и сейчас, в 21 веке. Как так получилось, что мой дед защищал Советский Союз в Финляндии? Чему бы это? А сейчас почему-то наша армия защищает свою родину на территории Украины. Тоже очень странно, согласитесь. А вы не согласны с тем, что у нас происходит сейчас, да? Понимаете, в чем дело? Я этнический украинец. Я думаю, что там, где вы живете, тоже очень много этнических украинцев. И когда президент нашей страны заявляет, что украинцев не существует, и потом идет э, разрывать на куски, правда, слава Богу, с минимальными успехами, на чужую землю и заявляет, что это защита России, как-то попахивает дерьмецом. Mm -hmm. Ну, как по-моему. Ясно. Да. А вы ну, поддерживаете Зеленского, да? Почему я должен поддерживать Зеленского? Не знаю, я вас спрашиваю, просто интересуюсь. Абсолютно нет. Нет? Нет. А чтобы вы приняли... Я поддерживаю ситуацию? Украину. Почему тут Зеленский? Зеленский это не Украина. Вот чувствуете, в чем разница между нами и ними? Для нас Россия так, это Путин. А... Для нас Россия это Путин. И мы думаем, что для них Украина это Зеленский. Но это не так. Для них это Украина это Украина. А Зеленский всего лишь э, очередной президент этой страны, которого они сами выбрали. Они понравится, они выберут следующего. А у нас Россия это Путин. Так он же уже не президент. В смысле, он президент у них. То есть, нет, не президент, он же все, Что его срок закончился. Ну, к выборов же не было, а у них в Конституции записано весьма четко, что президент э, Украины исполняет обязанности до вступления в. Должность нового президента. А во время военного положения выборы у них проводить нельзя по той же конституции. Нет, он у них легитимный, легитимный президент. Закончится война, они выберут нового. Мы не выберем нового. У нас уже Путин с конца 99-го года. Вот в чем наша разница. Главное в том, что для нас Путин это Россия. А для них Зеленский это не Украина. Вот где главная разница между нашими странами и народами. Я просто не понимаю. Вы сейчас живете в России и да, недовольны. Я недоволен, конечно, конечно, вот потому что президент России мой президент легитимный. заявляет, что меня как человека, как представителя украинского народа не существует. Но я же есть. Я же знаю точно, что я есть, что я украинец, что мама моя украинка, папа украинец. А он говорит, нет такого народа. Но мне это не нравится, это же логично. Вот вы кто... А в какой вот конференции вы кто... Это этнический. Ну, я русский. Я русский. Он же не говорит, что русских не существует. Ну да, но как... Можете мне, пожалуйста, сказать, на какой конференции он... Нет, говорит? не могу, не помню. Вы можете сами поискать. Он достаточно часто заявлял фразы... Э, по примеру, что украинцы и русские это один народ. Заявлял же? Не будете же с этим спорить. Ну не, ну, не станете Но что я думаю, наверняка, что... наверняка же слышали об этом. Ну, я думаю, то, что вот то, что делает ну, президент России Владимир Владимирович, угу. вот, ну, вот наверное, так оно и должно быть. Ну, конечно. Теперь вы не можете выезжать на международные соревнования, можете участвовать только в чемпионате России по футболу. Вы считаете, это что это не всегда? Быть? Это, это нет, это не всегда. Типа ситуация. Это не всегда, такая, всегда. Это вот как только он начал войну с нашими соседями, так это и началось. До этого этого не было. Действительно, это не всегда. Как только он развязал войну, так это и началось. Понимаете, да, в чем да, между нами разница? Да нет, я же не спорю. Я же не пытаюсь вас перетащить на свою сторону. Я просто делюсь с вами своими мыслями, переживаниями. Э -э вот У -у -у. и все. Я же не пытаюсь вам сказать, что нет, вот делай, как я, и все такое. Мы же с вами не на тренировке, а просто беседуем. верно? Тоже верно. Мы же с вами в свободной стране живем, правда? Сегодня у нас да? сегодня у нас президент путин а завтра глядишь и я буду президентом россии мне кажется что для россии это был бы идеальный вариант. Вы сме... быть, а вы зря смеетесь быть. почему вы зря смеетесь говорю вы бы, так вы бы тогда Нет, смогли так ездить так? на международное соревнование это точно войну бы я прекратил и так на... а и наши и наши то, парни... что, вот, если я буду наши я не каждый человек то, что приливаю. Но каждый человек говорит то, что если я буду президентом, будет то, будет так, типа, все будет хорошо и так далее. Но в данной ситуации, если вот поменять президента, то никто не справится, кроме Владимира Владимировича. Как же в других странах справляются? Как итальянцы справляются, немцы. Не немцы, французы. А что, да. Так, если бы он войну не начал, то не с чем бы было исправляться. Вы бы ездили на соревнования по всему миру. Сейчас бы участвовали в чемпионате Европы по футболу, Ой. например. Наверняка. Так это, так это не война. Как не война. Это, это не война. Как не война. У меня в Белгороде бомбы летят. Ну, как это не война? Это спецоперация. это спецоперация. А почему по Белгороду летят бомбы, если это спецоперация? Ну, а почему по новостям ну, говорят, что это спецоперация? Какая война? Так понимаете, в 1941 году один человек из Берлина звали его Адольф Алоизович Шекельгрубер, э, в миру Гитлера его звали. Он тоже объявил. Ну, вы прям знаете. Он тоже объявил спецоперацию "Барбаросса" называлась, помните? Так и сказал. Нет, Операция нет, я смею, "Барбаросса". -то я точно не помню. Ну, вспомните, как называлось нападение на СССР. Вы же можете проверить. Сейчас вы уже проверяли по поводу высказывания Путина. Можете по поводу Гитлера проверить? Так и называлась операция Барбаросса. Спецоперация. Но это же война, вот. так или иначе. Если по моему городу из Украины летят снаряды, это война или спецоперация? Нет, но хорошо. Вы бы, смотрите, вы говорите то, что вы бы стали президентом, да, России? Нет, но... еще, еще один к вам вопрос. Если Путин, не дай бог, он же уже старенький дедушка, умрет. Так что России конец. Нет, почему? Ну вы же говорите, никто бы не смог. Ну, представьте себе, Россия, завтра, Россия завтра это народ. у него инфаркт. Россия это народ. Но вы столько что сказали, что никто бы не справился с управлением, с этой проблемой, которая существует, кроме УВО. Ну, Если он завтра, да, не дай бог. Что бы уйдет в мир, но так что конец России. Не знаю. Ну, я считаю то, что Россия это народ. Там, угу. где люди, там и. Так а при чем тут Путин? Так я имею в виду то, что. В этой ситуации, угу. то, что сейчас происходит, угу. то, ну, мне кажется, на данный момент Владимир Владимирович пытается делать правильное решение. То есть убить как можно. Почему же война? началась? Убить как можно больше Нет, россиян. Нет, почему убить? Нет, почему убить? Ну россиян, россиян. Я был у себя в госпитале буквально позавчера и бываю там достаточно часто. Там самоваров столько, что вы себе представить не можете. Знаете, кто такие самовары? Нет. Это раненые, ну, без, это раненые по, по без, без ручек и без ножек. Вот когда у человека раненого нет ручек и ножек, на военном сленге их называют самоварами. Mm -hmm. а, еще вопрос, можно? Да, mm -hmm. конечно. Ситуация такая. Вот вы говорите, то, что если бы вы стали президентом, да? Не, что не, бы вы сделали? Не, не то чтобы ага. если я стал президентом. Я бы, во-первых, не стал бы президентом, как он. Я бы провел на самом деле настоящие демократические выборы, а не я устал, я мухожук. Понимаете? Никакого преемника, преемственности от Владимира Владимировича я бы не ждал и не хотел. Я бы их действительно проводил по демократическим процедурам. А не... Войну как бы вы закончили? Очень просто. Знаете, в чем э, очень, э, очень простая в чем штука состоит? Мы можем закончить войну за 48 часов. Если мы выведем войска из Украины, война закончится. А вот если Украина сложит оружие, Украина закончится. Мы же когда-то вывели войска из Афганистана. Ничего не случилось. В 89 году. Да, хорошо. Году. Но война эта началась из-за того, то что чтобы, ну как я понимаю, чтобы Украина просто не вступила в НАТО. А почему мы считаем, что мы имеем право другой стране указывать, каким путем ей идти? Почему нас не смущает вступление в НАТО в Финляндии, которая к Ленинграду значительно... Но Мы же понимаем, почему... Я же не прибываю вас вас. я Америка вас Я же вас, я же, а... я же вас не прибываю. Почему же тогда Америка до сих пор не взяла Украину в НАТО? Вот Финляндию взяла, Швецию взяла. Если Америка так хочет взять Украину в НАТО, почему же до сих пор не взяла? И Украина заметьте не в НАТО, а Швеция и Финляндия, да. которые на границе... Я не согласен с этим. Швеция и Финляндия находятся на границе. Финляндия вообще в 100 километрах от Питера. И Россию все равно. Вам не кажется странным, что Россия указывает Украине, как ей жить? Украина же не указывает нам, как жить. Да, верно. Но Почему мы считаем, знаю, что человек, мы имеем право. Факты, вообще... Почему мы считаем, что мы имеем право указывать другой стране, как ей жить? Куда вступать, куда не вступать? Почему мы решили, что мы э, пуп земли? Но это же не так. Это попахивает фашизмом, юноша. А я бы не хотел, чтобы моя страна была фашистской. Поэтому я говорю, я бы закончил войну легко в два счета. И Россия бы при этом не пострадала. А... А вот наш президент, для него эта война, это способ удержаться у власти. Потому что, не дай бог, не дай бог, сейчас посыпется фронт. Ну его уже разопнут на кремлевской стене. И какой конец вы видите в этой войне? Я же вам сказал. Что Я меня. вам сказал, так как в Афгане, вывести войска и все, на этом война закончится. Не, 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 не. на данной ситуации пока президент здесь на посту. Когда президент, когда президент Путин на посту. Да, да. Никак да, война будет длиться, вы война будет длиться столько, сколько он сможет из России качать соки для того, чтобы продолжать эту войну. Примерно миллиард долларов в день. Вот сколько мы сможем. Э, вашей, моей кровью и деньгами финансировать эту войну, столько он будет этим и пользоваться. Так думаете, да? Я в этом уверен, я это вижу. Может, может. А был бы я президент, вы бы ездили на международные соревнования. Да дело даже не в вас. Россия была бы свободна. Россия была бы свободна. Хотя и вы тоже. То есть, вы хотите сказать, то, что он делает войну, чтобы удержаться на посту, да? Чтобы, скажем так, держать себя во власти. Конечно, безусловно. Да? Отвлекает, а почему? Отвлекает, Потому что ну, от... типа, каждый раз выбирают его. Вы можете назвать выборы, где в Чечне 140% голосуют за Владимира Владимировича выборами? Вы можете назвать хоть одного кандидата на мартовских выборах президента, кроме него? Можете назвать? Так. Назовите мне хотя бы одного кандидата, кроме Владимира Владимировича, на мартовских выборах президента. Okay, ну я точно не скажу. Ну так разве это выборы? Где народ не знает никого, кроме одного из кандидатов? Разве это можно назвать выборами? Ну типа сам народ же это выбирает, нет. и он постоянно народу, напугает, народу телевизор это навязывает, понимаете? Если бы у нас была реальная политическая борьба, как в других странах, демократическая действительно, тогда бы народ знал, имел бы выбор, возможность выбора. А Я выбор, не понимаю, выбор вы из одного из это не делаете, выбор. Вы типа прям самую плохую, то что здесь ничего не происходит. Потому что мы напали на соседнюю страну и пытаемся ее уничтожить. Этого достаточно для того, чтобы считать, что напали? это плохо. Почему? Потому что мы агрессоры. Почему Гитлер напал на Советский Союз? Так же и мы напали на Украину, как Гитлер на Совет. Вот вам и ответ на вопрос. Именно за этим Путин так и напал нет, на Украину. Но президент не такой. Не такой. Вы знаете, юноша, жители, жители Германии тоже говорили, что наш Адольфушка не такой. И пока их не повозили по концлагерям, американские, советские солдаты, они не верили. Пока своими глазами не увидели. А я вижу, потому что от меня до границы всего лишь 37 километров. Я вижу, что происходит. Может? Может? Мы тратим на войну с Украиной примерно 1 миллиард долларов в день. Вот сейчас, в горячей фазе войны, последние два с половиной года. Посчитайте, 365 на 2,5 и на 1 миллиард. За эти деньги можно было э, Россиюшку сделать просто золотой. Есть ко мне вопросы? Да нет, нету. Типа, каждый остался при своем мнении. Дело ваше. Дело ваше. Жить вам. Я-то человек взрослый а жить вам. И жить вам в свободной стране или рабом, решать вам. Хотите участвовать в соревнованиях внутри Сибирского автономного округа какого-нибудь? Пожалуйста. Хотите в международных? Другой выход. Пока. До свидания. Прощайте. Не хочу я йому пропонувати, не треба йому в Харкові жити шантарам, не треба жодному з них бути в Україні. І пропонувати я їм цього не буду. Їх вистачає на нашій землі вже закопаних і дохлих хробаків. Достатньо.